Здравствуйте. С вами супермаркет семян. Мы находимся на демо-центре турецкой компании Юксел. Сейчас мы пребываем в пленочной теплице и представляем вам индетерминатный томат Анталия F1. Растение средиземноморное с крупными листьями. Очень короткое междуузорье. Мощная корневая система. Первый сбор начинается через 58-60 дней после высадки рассады. Плоды выращенной круглой формы, насыщенной темно-красного цвета, с блестящей кожицей, Масса 170-190 грамм. Имеет отличные вкусовые качества, отличается высокой плотностью плодов и отменной транспортабельности. Без зеленых пятен. Отличная завязанная... Я мастер при любых неблагоприятных условиях. Гибрид генетически устойчив к вирусу, табачной мозаики, фазариозу, кладоспирозу и нематодам. Анталия ф 1 идеально подходит для выращивания на грунтах в пленочных обогреваемых и необогреваемых теплицах, в том числе в летне-осеннем обороте.